поддержку крымских татар в польском поселке Крушиняны прошел уже 17-й фестиваль «Татарская юрта». С 1679 года это село называют татарским, так как проживают там тысячи татар, выходцев из Крыма и Северного Причерноморья. На празднике в этом году побывали и наши журналисты. С общего молебна за мир в мечети 18 века начался фестиваль «Татарская юрта» в польском городке Крушияны. На мероприятие прибыли гости из Литвы, Беларуси, России, Татарстана и Крыма. По завершении совместной молитвы все вместе отправились к культурному центру. Второй раз уже мы с перерывом в 3 года мы приехали на этот фестиваль «Татарская юрта», который устраивают наши друзья, польские татары. И, конечно, очень много впечатлений, очень много встреч, много разговоров интересных. Ведущий мероприятия, этнический поляк и местный журналист Дерек Ежишковский согласился принять участие в фестивале, чтобы поддержать крымских татар. Они после аннексии Крыма Россией оказались в затруднительном положении. Вот то, что я одел вот эту футболку, а не вот савантуй, хотя у меня есть такая, хотя жена мне приготовила, скажем, неутральную. Это вот мое, может быть, маленькое, но подчеркнутие того, что татары крымские заслуживают на самостоятельность, на свободу и на существование вот в Украине, так как было когда-то решено. Идейной вдохновительницей фестиваля стала крымская татарка Джанет Богданович. Признается, всегда чувствовала связь с родиной и народом. Однако здесь, в Польше, очень не хватало таких мероприятий, которые бы могли объединить общину крымских татар и не дать забыть о корнях и истории народа, чтобы сохранить и передать культуру и традиции в наследство будущим поколениям. Słyszałam, bo w Polsce nigdy nie było sawantu. В Польше никогда не было татарского праздника. Я слышала, что в Крыму он проходил часто, а мне очень хотелось, чтобы такой был в Польше и собирал живущих здесь татар. Здесь у татар никогда не было культурных мероприятий, были только религиозные, а я очень хотела, чтобы были культурные. Były tylko religijne. Несколько месяцев плодотворной подготовки и вот, наконец, официальное открытие на сцене. Один за другим крымско-татарские артисты удивляют песнями и танцами. Выступление Азизы Аблякиповой и голос заслуженной артистки Украины Эльзары Баталовой публика встретила овациями. Каждая страна и община, принимавшая участие в фестивале, подготовила свои стенды. Гости из Крыма провели мастер-классы по гончарству, росписи хной, стенды с керамическими изделиями, сладостями и традиционным кофе. Завершился фестиваль исторической реконструкции битвы под Парканами 1683 года. Тогда войско короля Яна Собеского при участии крымских татар дало бой османскому войску визиря Кара Мустафы. В результате польское войско одержало победу в так называемой войне Священной Лиги. Гульнара Абдулаева, Руслан Сабриев, Заман, АТР.